Ось так із посмішкою та щирою радістю зустрічає ювіляр дорогих гостей Володимиру Варламову сьогодні 85. Дата справді солідна, адже за плечима чималий життєвий досвід та вражаючі професійні досягнення. Ветеран журналістики сьогодні користується заслуженим авторитетом і пошаною старих друзів і колег, красномовним підтвердженням цьому, і віршовані строки суральським характером стойким, садкрита слав'янською душою. С закалкой суровой морской, с отвагою в сердце большой, строка за строкой строкою выклали житейскую правду на лист. Вы истины оды слагали. Милостью Божьей, провидец Оракул, боец-журналист. 25 вересня своєю увагою потішили винуватця свята і представники міської влади. Вітальна адреса і квіти від імені виконуючого обов'язки мера та секретаря міської ради Павла Придворова. А також теплі слова поздоровлень цього дня були адресовані шановному ювіляру. Вважаємо Володимир мірасіндіч. від імені Славянського славянська городського совета і сполнітельного Примите искреннее поздравление с юбилеем. Ваш высокий профессионализм и компетентность, чувство ответственности за порученное дело вызывают глубокое уважение у всех, кому довелось работать и общаться с вами. В Славянске вас знают как человека с активной жизненной позицией. Вы трудились с полной самоотдачей, творчески и инициативно на разных должностях. При вашем руководстве газеты «Арматурщик» и «Совет» зарекомендовали себя Не тільки як общественно общественне політичне но але й як информационные ...источники. В этот день от всього серця желаем, щоб присуща вам енергія, целіустрім і оптимізм ніколи не покидали вас. Досвід, що його передавав послідовникам Володимир Варламов, є дійсно неціненним. Володимир Арсентійович по праву вважається корифеєм в Слов'янську. Його цікаві статті і понині є научним посібником для початківців. Підчуйним і професійним наставництвом Володимира Арсентійовича виросло ціле покоління журналістів. журналістів і репортерів. Колеги, що стали вірними друзями, у день ювілею щиро вітали іменинника. Позвольте выразить вам глубокую признательность за достойный вклад в развитие средств массовой информации нашего города. Вы принадлежите к особой когорте представителей четвертой власти, которая определяет настроение и взгляды широких народных масс. Для многих из сегодняшних работников славянских СМИ вы стали образцом профессионального отношения к делу, бескорыстного служения печатному слову, здоровья и благополучия вам долгие годы. Коллеги, члены живу города Славянска. От таких слов сам себя полюбишь. А... Владимир Алексеевич, мы знакомы 50 лет. С первого дня, как приехали сюда жить в этот дом. Я на первом этаже, он на пятом этаже как бы говорит, он для нас всю жизнь с детства был примером, потому что ну, каждый человек родился, когда в его доме живут такие знаменательные люди. Тем более, что человек, который был и радио возглавлял, газету «Арматурщик», тем более газету «Совет», которым мы, как говорится, выросли, писали там статьи свои, начинали с этой газеты. И, конечно, очень прискорбно, что нет сейчас этой газеты, но тем не менее, знаете, мы остались все-таки верны Владимиру Алексеевичу, всегда, как говорится, приходили за советом к нему. И, честно сказать, радостно было, что мы могли сотрудничать с журналистом. И сейчас, когда даже помнят люди уже, сколько человек не работает в Донецке, что есть у нас Владимир Алексеевич, приятно, что человека не забывает. Он у нас единственный самый журналист, который... 50 лет только журналистики и 5 лет учебы в институте, да? 55 лет от отдано журналистике. То есть человек всю жизнь прошел. И многих вырастил. И многие сейчас уже, их дети, работают в журналистике. Так что я думаю, Владимир Алексеевич, я вам говорю, здоровье, здоровье и здоровье, здоровье. И мы вас никогда не забудем. Спасибо большое. Так что, дай Бог. Вы должны примером оставаться на долгие годы. Как бы ни было трудно, років і не менше. Я постараюсь, хотя не люблю обіцяти, то постараюся. чуть візит добрих знайомих. Останні новини почуті від них. Цікаві хвилини спілкування. Все це найприємніші миттєвості для Володимира Варламова. З височиня солідного віку багато що сприймається по особливому, зовсім в іншому ракурсі. Васі дісті голова становится такой светлой, что в ней почти ничего не осталось от прежней жизни. Просто только одно удовольствие. Запоминающееся, что мне пришлось служить пять с половиной лет на флоте. Вот журналистики и воевали, и мирились. Были очень буйные, разные партии. Поэтому приходилось, ну, как бы не унижаясь, становиться, оставаться самим собой. Слава Богу, дожил. Вы да, были наставником, давали советы молодым журналистам. Вы... Я не любил давать советы. Дело в том, что если кто и учился, да только по моим материалам. Ну, может быть, где-то подсказка какая-то, потому что я сам не люблю, когда меня учат. Племя мое разрослось и в той, другой газете. На радіо много було учнів. Наша професія така, що потрібно жити, жити в повному об'ємі. Трону тим, що прийшли, і багато людей пам'ятають мене. 85 – Це дійсно вагомий відрізок життя, та попереду у ювіляра ще багато щасливих років поряд із надійною і вірною супутницею, яку він ласкаво кличе своїм щастям. Да, мені Говорят тебе здоровье, счастье. Я говорю, здоровье, конечно, очень надо и тому, и другому. Но ну, а что касается счастья, то оно у меня все время рядом находится. И готовит это, это все, ухаживает за мной. Для меня это счастье. Как зовут вашу супругу? Лариса. Вы сколько лет вместе? Мы в известнии... В изоляции, когда уехали от АТО, были в Изюме у дальних родственников. Там скромненько отметили 50-летие нашей свадьбу. золотую свадьбу. Более 50 лет с Владимиром Синтьевичем живем, не, не горюем. Но в жизни всякое бывает. Бывает и раз пребывает, и очень хорошие дни. Очень хорошие дни в том, что вот он меня, после того, как я вот заболела, он меня поддерживает, очень поддерживает. Вот. Но несмотря на его строптивый характер, я, конечно, все же ему во многом уступаю. И в ответ, конечно, он мне создает условия кое-где нетерпимые даже. Он меня поддерживает во всем. И бывают такие острые моменты, что уже просто не втерпешь. Он всегда отвлечет, всегда рассмешит и всегда э, изменит обстановку к лучшему. <coughs> Я ему благодарна за прожитые годы. Все-таки он э, многому меня научил, много, многому меня во многом меня останавливал, где я не права, и это мне при, применилось в жизни. Я ему хотела бы пожелать того, чтобы он как можно меньше болел, потому что я к этому немало прикладываю усилий. Вот слежу, ну особенно, конечно, меню и особенно то, что вовремя надо дать лекарства. Так, я ему благодарна за то, что он меня поддерживает и всегда со мной. Тож у цей день найщиріші та найтепліші слова поздоровлень лунають на адресу почесного іменинника. Адже для тих, кому довелося працювати та спілкуватися з Володимиром Варламовим, він завжди залишається професіоналом своєї справи, цікавим співрозмовником та натурою дієвою. хорошо на свете жить. Сердце, как хорошо, что ты такое. Спасибо, сердце, что ты умеешь так любить.